Ах, ты ж моя ласточка. Солнышко мое. Ха! Попался старый кобель. На! Дорогая, ты все не так поняла. Это совсем не то, что ты подумала. Ты молчи, ты старый кобель! Мало того, что недавно я тебя дома застукала с любовницей. А, забыл, как молил меня о пощаде, валялся у меня в ногах, ползал по полу. Забыл? Почему забыл? Я помню. Полы были грязными. Молчи, молчи, скотина! Это ты запомнил. А то, что жена хочет ему понравиться, сидит на диете и не ест целыми днями, а? Да, ну по ночам ты же жрешь. Молчи, скотина! Молчи! Все время, жена все время в этих салонах массажных, где ее мнут, мнут, мнут и депилируют, депилируют, депилируют. А этот мерзавец, этот извращенец завел себе новую любовницу. Любочка, твое мнение ошибочно. Все не так. Вот ты вечно обвиняешь меня в том, что я проявляю к тебе недостаточно внимания. А сама... Что сама? Ну, по отношению ко мне. Невнимательно абсолютно. Ну, какая же это новая любовница? Юля, иди сюда. Это все та же любовница. Просто она покрасилась. А ты, Люба, даже не заметила. Еще обвиняешь меня в невнимании к тебе. Стыдно. Че, покрасилась? Что за краска? Ты все та же любовница, да? Прости меня. Ну, прости, Зай. Прости. Я так издергана этой депиляцией. Так измучена массажем. Ты меня не обидел? Нет, Катя. Не обидишь? Не обидишь. Не обидишь. Наоборот. Я в дядя вот. Подожди, ты пристань.